Вот так вот выбрался сегодня посадочку. Так, просто картошечки с окса пожарить. Шел дождь тут вчера, позавчера. Дрова сухие, то есть сухие, мокрые. Ничего гореть не хочет. Еле костер разгорелся. Посадка наша, вот окраина посадки, дальше поле. Леса у нас здесь, к сожалению, нет. Сходить так-то толком и некуда. Ну так вот насмотрелся всяких там бушкрафтерских каналов. Самому захотелось. Зиму не люблю я. Ну так возле костра хорошо, тепленько. И вообще природа зимой это вообще здорово. Не надо ждать лета. Можно так выходить. Вот так.